Прийшов час по-іншому поглянути на харчування вашого улюбленця. Спонсор показу поріна «Пуріна Проплан». годує і водночас захищає. Вітаю вас на п'ятому каналі програма Зооакадемія. І я Дмитро Бережний. Унікальність нашої програми в тому, що вона створена на основі реальних випадків з ветеринарної практики, а усі наші чотирилапі герої мають справжні діагнози або проблеми. Дмитро Бережний, кандидат ветеринарних наук, доцент анатомії, член правління Української асоціації ветеринарних лікарів дрібних тварин, практикуючий хірург, винахідник, автор понад 60 наукових статей, 6 науково-методичних розробок, володар нагороди, визнання року, у 2012 році номінант на відзнаку Золотий скальпель України. Проходив стажування у клініці Корнельського університету, штат Нью-Йорк, досвід ветеринарів. Тринарної практики більше 20 років. Дисплазія кульшового суглобу проблема, яка все частіше зустрічається у собак. Її поширення науковці пов'язують із деяким генетичним відхиленням у багатьох порід Взагалі, дисплазія кульшового суглобу це вроджена вада. І якщо вчасно... не диагностировать такую проблему и не допомогти тварине, вона приречена на инвалидность. У нас э, возраст у лабрадора сейчас 10 месяцев. Обратились мы в клинику Бережного, когда лабрадора было 8 месяцев, было заметно, что собаке некомфортно двигаться. Он не может себя вести так, как он должен, бегать, как он должен общаться. Дмитрий Викторович Бережной сразу, посмотрев на походку собаки, высказал свои предположения, вот, что у собаки дисплазия. Мы сделали рентген всех четырех лап и подтвердило, что действительно действительности задние конечности, причем и с левой, и с правой стороны нуждаются в хирургическом уже вмешательстве. Мы в августе месяце сделали операцию с правой стороны удалили головку кости. Привет, привет, потом виляла, потом виляла, виляла, виляла. Так, напомни мне, пожалуйста, возраст у нас... Уже 10 месяцев. Уже 10 месяцев, уже почти взрослый пес. И хромать он у нас начал... Ко мне привезли его на занятие. Так. А Я смотрю, что-то он неправильно ходит. То есть у нас были проблема с, не совсем корректной постановкой задних конечностей при ходьбе. Мы сделали рентген, поставили диагноз, что там дисплазия тазобедренных суставов. Мы удалили на одном суставе головку бедренной кости, Вы ждали время, пока все заживет, и вы приехали снова на, как бы, вторую операцию на второй конечности. Одним из самых изученных генетических заболеваний собак является дисплазия тазобедренного сустава. Дисплазия происходит от э, латинских слов дис и плазио. Нарушение, дис, нарушение, плазио развитие. Нарушение развития сустава. Эти нарушения приводят к тому, что у животного нарушается функция этого самого сустава. То есть сустав вместо опорной функции начинает вызов... выполнять функцию удерживающую. Это все вызывает у собаки боль, очень сильную боль. Места трения костей, неправильно расположенных по отношению друг к другу, начинают воспаляться, начинается артроз. В современной ветеринарии существует несколько способов борьбы с тяжелыми степенями дисплазии. Это просто удаление головки бедренные кости этот способ очень хорош у маленьких собачек. Второй способ это э, так называемая тройная или двойная остеотомия таза, когда вот эта вот э, тазовая часть сустава отрезается от э, таза и переворачивается, делая ну, более качественный упор головки бедренной кости в таз, но самым лучшим способом лечения дисплазии тазобедренного сустава является тяжелых степеней дисплазии тазобедренного сустава, является протезирование, когда у животного практически полностью удаляется воспаленный, дегенеративный, измененный сустав, и на его место ставится протез этого сустава. На сегодняшний день это является самой передовой методикой ближайшие вот несколько дней какие-то там температура может быть там вялость, может быть какой-то нет он себя чувствует очень хорошо хорошо себя чувствует да. Да? ходит он все так же ну с учетом того что он э, все-таки полтора месяца это небольшой срок угу. вот, после операции э, Сравнивая, вот как он ходил, угу. вот он пройдет 50 метров вот до операции угу. и ложится. Угу. Вот ему некомфортно было вообще даже угу. двигаться. Угу. То сейчас, допустим, вот мы можем более-менее гулять даже. Угу. Так, я его сейчас немножко пощупаю, посмотрю руками. Угу. Вы мне поможете, да? Давайте да. поднимем ее. Так. Вот так вот. Ой, я умница такая. Тихо, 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 тихо. Скажите, вот здесь вот должно быть, после операции, вот здесь должно было быть такое увеличение. Было. было, да? да? увеличение, но немножечко то ли оно заросло, то ли уменьшилось. Немножечко не так сильно уже ну, заметно. Я думаю, просто здесь мышцы уже начали зарастать, оно не так видно вот это вот да. углубление. Ну, мышцы вот за полтора месяца он достаточно все, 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 все. нагружал ногу, много плавал. Жаль, Ничего. что он молчит. Он бы сказал больше. Хорошо. Значит, смотрите, я сейчас возьму у него кровь перед операцией на исследование. И, в принципе, заберу уже в стационар. После того, как будет результат крови готов, анестезиолог осмотрит его. Если все хорошо, то мы его переводим уже в предоперационную на стационар, да, и, соответственно, начинаем готовить к операции. Ну и как бы отдадим уже Конечно, не идеальную, но собаку, у которой ножки не болят. Все, пес, пойдем. Ты пойдешь со мной? Собака будет э, под наблюдением э, специалистов, врачей. Ей сделают операцию, и она останется в клинике для реабилитации после операции. Наші домашні улюбленці потребують не лише щоденного піклування своїх господарів, але й часто допомоги ветеринарних лікарів. Бувають випадки, коли тварина знесилена від хвороби, і похід у клініку може лише спровокувати погіршення стану. До того ж, незнайоме оточення в ветеринарному кабінеті досить часто лякає чотирилапих пацієнтів. Проте, Існують і інші ситуації, коли виклик лікаря додому не може допомогти пацієнту. Як же визначитися, коли варто записатися на прийом до клініки, а коли краще запросити лікаря додому? Кошку нашу зовут Фрося Ефросинья, ей 5 месяцев. Порода это веслоухая шотландская кошка. Животные захотели дети. Детям уже исполнилось 7 лет, и крестная подарила нам котика. Пригласили доктора на вакцинацию, потому что нужно было сделать это давно два месяца назад, но кошка заболела. Новое животное или первое животное? Первое животное. Вообще первое да. животное. И исходя из нашего разговора пришло время вакцинировать. Да. Я думаю, он мягко говоря поменьше, то есть котенок, котенок. Пять и, месяцев. Пять месяцев. Котенок. А почему пять тогда месяцев. так поздно вакцинация? Три месяца назад мы запланировали вакцинировать кошку, и она заболела. Раз вакцинация, мне нужно будет очень хорошо ее смотреть, чтобы животное было абсолютно здоровое. Хорошо. Вы мне поможете? Да. Отлично. Ваша кошка, как зовут? Лося. Фруся, отличная. Буква Р отлично звучит. А ну дай ее, пожалуйста, сюда. Ой, девочка такая. Напомни, пожалуйста, чем она болела. Была у нас аллергия. аллергия. И чихала. Моя улечка. Ой, какие мы Я еще ее животик пощупаю. Почему ты определила, что вот она заболела? Вот да, такой вопрос. Это было явно видно, конечно. В тот момент у нее был отек на губе, и потом это все пошло дальше угу. в полость рта, но это было видно, очевидно. Угу. Вот есть такие ситуации, когда сразу невозможно понять, просто животное ведет себя не так, как всегда, и что угу. делать в таких случаях, на что обращать внимание. Лучшего диагноста, чем хозяин, на самом деле не существует. Он знает, как животное двигается, как животное кушает, как животное дышит, как животное вообще существует на этом сети. Вопрос другом, когда нужно понимать, что это отдельно больное животное, и нужно срочно вести в клинику. Ну да, да. А когда, ну, можно как бы посмотреть день-другой, а когда можно даже и больше посмотреть, вызвать доктора домой, чтобы он спокойненько посмотрел. Так вот, как определить? Четко должны знать, что при некоторых патологиях можно даже не звонить. Нужно брать животное бегом-бегом-бегом в клинику. Это когда ну, животное вдруг начинает задыхаться. Если это травма, причем неважно, она животное откуда-то упало, или ее сбил там автомобиль, ну, да. или кто-то придавили э, ее дверью. дверью и так дальше. Да? Следующее, обязательное, э, из-за чего нужно 100% бежать, срочно, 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 если у нее началась рвота, причем сильная... А еще если она с кровью, а еще если она покакала по носам, с кровью или черным по носам, угу. как деготь, это тоже нужно срочно клинику. Во всех остальных случаях, ну, в большинстве остальных случаев, на самом Я деле достаточно позвонить по телефону, либо записаться на прием, а вызов домой, ну, это вот вакцинация, это то, что не требует каких-то серьезных обследований. Взаимоотношения хозяина и доктора всегда построено по срочности. В каких случаях нужно срочно, невзирая ни на что, брать животное и бежать в клинику? В каких случаях можно в плановом порядке по телефону позвонить в клинику, записаться на прием и тогда, когда вам назначат, спокойненько без каких-то экстесов приехать. А в каких-то случаях не нужно даже этого. Зачастую нужно сначала просто понаблюдать за животным, потому как просто время даст больше, чем даже приезд к, э, к доктору. В каких случаях нужно срочно бросать все и ехать? В тех случаях, когда состояние здоровья опасно для жизни. Например, у животного кровотечение. У животного резкий кашель, который продолжается постоянно, постоянно, постоянно. Животное, значит, не может правильно дышать. У животного вдруг профузный понос резкий, много, причем это очень жидко с кровью, рвота с кровью. У животного резко появились судороги, которые никогда не были и продолжаются более минуты. Если животное попало под автомобиль, его лучше сразу же сразу же доставить в клинику. В каких случаях в принципе не нужно приезжать а достаточно вызвать доктора домой, тогда когда нужно проводить какие-то профилактические действия. Если э, у вашего животного линька удлинилась, это не повод, что животное, это не значит, что животное заболело. Но если вас это беспокоит, достаточно вызвать доктора домой. Самым лучшим способом определить, когда нужно бежать в клинику, когда нужно э, планово записаться или когда можно просто понаблюдать, это позвонить вашему лечащему доктору и проконсультироваться по телефону. Если была вакцинация, у нас несколько таких принципиальных рекомендаций. А после вакцинации несколько дней животное будет ослаблено. 5, 7, максимум 10 дней, чтобы животное не контактировало с другими животными. Да, И понятно. вы во время своих прогулок тоже желательно не контактируете. А дни 5, 7, животное нельзя купать. Плюс, чтобы вы не переживали день-два. Она может быть более вялая, uh -huh. может быть немножко-немножко, аппетит будет слабее. Если же будет что-то другое, ну, например, у нее отекут уши, или у нее появится зуд, или у нее повысится очень сильная температура, или еще что угодно, uh -huh. кроме того, что я рассказал, вы должны сразу же мне позвонить, uh -huh. и я вам расскажу, что делать дальше. Ми много новой информации, і тепер ми вже более осведомлены о том, як нам надо ухаживать за нашим животным. Якщо ви дивитесь цю програму, однозначно, ви любите домашніх тварин. Проте, якщо ви досі не маєте чотирилапого друга, наша наступна рубрика історія породи саме для вас. Ці милі створіння із круглою голівенькою та вушками, складеними у конвертики. Бодай не найвідоміша порода котиків у світі: шотландська висловуха, аристократ кошачого світу. Їхній погляд сповнений самоповаги, а поведінка чемності. Ви ніколи не зустрінете представників цієї породи, що висять на фрінках та гамсають по антресолях. В міру общительні, в міру подвіжне, в міру веселі. І ніколи вони не надають хазяївам, хазя тобто, Говоря, утром ми можемо спати, стільки, сколько ми хочемо спати. Ніхто не буде лезти в лісок, е облизувати, облизувати нос. Тобто вони терпіли, коли хазяїв проснуться, но после того, вам внимание, попрыгають. Перші згадки про висловухих котиків зустрічаються в роботах Чарльза Дарвіна. У своїх щоденниках відомий вчений описував невідому породу котиків із загнутими вушками, які мешкали у стародавньому Китаї. Втім, вчені схиляються, що сучас сучасна шотландська висловуха. Нараховує трохи більше півстоліття. Саме тоді на одній з шотландських ферм на світ з'явилося кошеня із специфічними вушками. Звали таке диво С'юзі. Саме вона, на думку істориків, подарувала початок роду висловухих шотландців. От одного мами і одної папи в одному пам'яті серед дітей можуть бути представники чотирьох пород одновременно. Тобто це можуть бути шотландські висловухи, кошки, короткошерстні. Ну, от виглядять як делон. Це можуть бути шотландские страйты, то есть кошки короткошерстные, но с прямыми ушками. И это могут быть еще хайленд, то есть это тоже веслоухая кошка, но с длинной шерстью. И хайленд страйт – это прямоухая кошка с длинной шерстью. Изначально, конечно, никто не знал, как разводить эту породу, и поэтому ее основатели ну, скрещивали веслоухих с веслоухими. И выяснилось, что этот гем Ну, в двойному екземплярі плохо для здоров'я животного. Тож продовжувати цю породу може тільки пара, в якій один котик має вушки-конвертики, а другий стоячі. Тоді ваш улюбленець не буде мати нарікань на здоров'я, а житиме щасливо в середньому від 15 до 20 років. Родину Юлії вже два роки радує красень Делон. Він лагідний та поважний і вже неодноразовий чемпіон кошачих змагань. А нещодавно ще й подарував світові чудових кошенят. Ну, Делон у нас такий робкий парень. <гум> да, да, ну, застинчивый, можна даже сказать. Не очень любит сниматься. Он вот любит прийти, полежать рядом, он любит, когда его гладят. Иногда на него находять, Он может погонять мячик, он может побегать за махалкой. Ну, в целом мы такие ленивые, большие коты. Которую люблять ласку, особенно любят жін. Вот мою дочь вона бажає. вот он у нас парень. Окрім зовнішньої привабливості, шотландці ще й володарі розвинутого інтелекту. Вони швидко привчаються до часалки кігтів, здатні опанувати базову дресуру, а ще й відрізняються неабиякою допитливістю. Їхня стойка як у ховрашка, розірвала інтернет. Шотландські висловухи врівноважені звірятка, які люблять домашній затишок та свою родину. Ці котики невибагливі та достатньо самостійні. Вони ніколи не будуть нічого нав'язливо вимагати від господаря, а вишуканим муркотінням звернуться до своєї улюбленої людини. У свою ж чергу від господаря чекають уваги, ніжності. Ну і звичайно, не забувати розчісувати їхню шикарну шубку, адже вони її змінюють. Двити на рик. В период линки шерсти от них, конечно, достаточно много, потому что шерсть у шотландцев плюшевая такая, имеет очень густой подшерсток. Вот. Но есть современные очень прекрасные средства, которые с этим позволяют справиться. То есть есть специальные расчески, с помощью которых можно за три дня с этой проблемой справиться. Все, в остальном никакого дополнительного ухода больше совершенно не требуется. В доме должен быть лоток, хороший наполнитель, обязательно когтеточка, потому что в противном случае когтеточка будет диван там, или еще что-нибудь. Вот. Любящий хозяин и правильное питание этого достаточно. Чем можно попередити онкологичные захворювання у тварин? Та чому цуценятам необхідна социализация? Это темы Вже наступної програми, яку ви зможете побачити вже за тиждень. А я, Дмитро Бережний, бажаю вам і вашим улюбленцям міцного здоров'я і оптимізму. в час по-іншому поглянути на харчування вашого улюбленця. Спонсор показу Пурина Проплан» годує і водночас захищає.